Oui, on pourrait dire que oui. Да, здравствуйте, Bonjour Maria. Мария. Значит, вы Donc vous vous находитесь trouvez en в Norvège, Норвегии, à Oslo. Осло. Здравствуйте, да. Bonjour, oui. Вы Да, можете, сейчас Oui, je я. suis en Norvège. да, вы можете объяснить, Pouvez-vous expliquer как de вы quelle manière vous vous êtes начали retrouvé en учебу в Norvège Норвегии? quand la guerre Когда a началась commencé? война, то я выехала из J'ai quitté Украины l'Ukraine Мгм. и упала в Норвегию et je по suis arrivé en обычному визу. Norvège comme réfugié. И Норвегия это была La полностью Norvège, c'était случайно complètement par или hasard это была ou il y a une какая-то raison derrière причина? ça? Ну, La raison, потому parce что que ma сестра моя sœur est работала arrivée в ici Украине, avant moi. и сказала, Et elle a что dit que c'était bien мне ici. нужно. If I forgot how to fly, if I fell from the sky, when it's all said and done. Ah, А, votre ваша sœur сестра vit avec vous en живет в Norvège? Ну да, она Oui, тоже elle est partie приехала comme с moi, Ульяновска, mais elle est partie она plus tôt que раньше moi. Elle est venue приехала ici сюда и потом et уехала в elle m'a Норвегию. dit de venir chez elle. Окей. Vous avez Хорошо. 43 ans, И vous у n'avez pas вас нет d'enfant. детей. Мгм. Ну да. И как Et сейчас comment se происходит passent vos ваш journées день en в ce moment en Норвегии? Norvège? Чем вы Qu'est-ce que vous faites занимаетесь chaque jour? каждый день? Ну, сейчас я жду, когда будет место En ce в moment, j'attends школе, quand il y aura de la place à l'école в которой я должна учить pour норвежский apprendre la langue язык, norvégienne. потому что все Parce que tous les беженцы, которые réfugiés qui приезжают в viennent ici, Украину, они должны как бы ils получить doivent норвежский язык какое-то connaître la время, langue norvégienne au bout d'un certain temps пройти, как бы пройти pour un интеграционную programme программу, d'intégration. а Et потом уже ensuite начать chercher du travail. работать. Ну, то есть пока я Pour вот в l'instant, этой je suis dans ce программе. programme. И А, мои окей. дни проходят Et toutes так, mes ну, как journées бы passent в à учебе. l'étude de la langue. Да, значит, вы Ah, donc vous attendez ждете, votre что tour, qu'il y ait de la место, place, чтобы et изучать vous étudiez le norvégien. норвежский язык, да? Да, да, да. Ну, пока я Oui, жду это tant место, que я в j'attends основном cette сама place, изучаю. j'étudie moi-même à la maison. А, окей. Здесь можно как бы еще ходить, ну, как бы так, не как часть программы, а отдельно тоже изучать, J'étudie поэтому я вот séparément занимаюсь. en ce moment, Окей. comme partie du И programme. когда вы жили в Quand vous Украине, étiez en где вы Ukraine, жили vous и habitiez кем où et вы vous faisiez quoi работали comme profession? раньше? В смысле, Vous voulez где, dire в dans quelle каком ville? городе? Да. Мгм. Я жила Je в vivais à городе Dnipro Днепр, вот, et и je работала travaillais я в такой в dans une маленькой école частной privée школе comme учителем enseignante, А, английского языка и langue зарубежной anglaise литературы. et littérature étrangère. окей. Значит, можно Donc on сказать, peut что dire que la война guerre a сильно beaucoup changé изменила votre вашу vie, n'est-ce жизнь? pas? Ну, не то слово, Oui, c'est le mot. Ça a beaucoup очень changé сильно, ma vie, oui. очень сильно. Да, Да. Fortement. да, Oui, к malheureusement. сожалению. Окей. А Maintenant, какая concernant votre профессия recherche вашего d'un homme, украинского мужчины? У avez-vous des вас есть critères? определенные критерии, Comment l'homme как doit мужчина être? должен Ou быть? vous savez, Знаете, у вас vous avez de есть l'expérience опыт? probablement. Да. Опыт, в смысле, в De определении, l'expérience, vous voulez определении dire dans la критериев. définition des critères? Ну, когда Une женщина femme de внутри, 43 ans, она elle уже sait лучше déjà знает, à peu près ce qu'elle veut dans la vie. Quel genre какой d'homme мужчина est для compatible нее avec elle, pour elle? интересно. Да, Est-ce que je me правильно? trompe? Ну да, Oui, да, но это просто так mais c'est сложно tellement difficile описать, ну, d'expliquer, как бы, как просто назвать de какие-то décrire des качества, которые qualités, его je ne описывают. sais pas. Мгм. Ну, C'est une сложный question vraiment вопрос. difficile que vous posez. Сложно, да? Да. Oui, vous avez Да, это raison. правда. Просто можно, как бы, есть у человека качества, которые ты Il y a можешь des qualités назвать, qu'on но peut не факт, что décrire, как бы он понравится m- и душа его mais on примет. peut А dire, mais бывают c'est эти pas sûr que качества, ты l'âme всё va равно accepter. чувствуешь какое-то родство души, и Il человеку faut que l'âme нравится. s'ouvre pour qu'un homme te plaise. Я считаю, что нужно обязательно, Je чтобы pense были que il faut qu'il y ait des ценности valeurs различные, communes. чтобы Ну, Oui, ценности à 100%, 100%, vous avez да. raison. Ценности 100% должны быть. да. Ну, для меня, как бы, для Pour меня moi, ce qui est важно, ну, important, все toutes ценности, les valeurs которые qui касаются concernent la семьи, то famille. есть они для меня Ça, pour важны. moi, c'est très important. Ну, La верность, fidélité, l'honnêteté. честность. Да, Ну, обязательно. естественно, человек, который Bien sûr, un ориентирован на homme qui est семью, orienté vers la очень, famille, как бы, семью pour le futur. очень. Не просто там Pas отношения. simplement une relation, mais la famille. У вас уже есть опыт Avez-vous déjà de общения l'expérience de с вашей communication à семьей travers notre или site ou еще pas нет? encore? Non, Нет, pas еще encore. нет. Еще нет? Еще нет. А, окей. Да. Но вы видите, Vous что allez voir это que la vidéo va помогает. vous aider. Да. Ну,
Буду надеяться. Да, у вас Oui, vous avez des belles классно. photos sur votre У вас profil. профайл. Merci. Спасибо. Вы говорите на Vous parlez un peu en английском, anglais, ничего je не vois. вижу. Ну, как бы так. Oui, je parle Нормально. normalement, mais pas de Ну, manière да. idéale. Ну, значит, Donc вы vous pouvez можете communiquer avec un homme en общаться anglais, хотя бы à un niveau на basique. уровень, на базиковый уровень, Oui. да? Ну, Oui, больше, mieux que чем базовый, basique. я Да? думаю, надо. Oui, bien Ну, sûr. да, да. Да? Да, Окей. да. Эм, Касается Concernant ваших vos hobbies et hobbies, intérêts, интерес, что вы qu'est-ce que любите vous aimez делать, faire когда у quand вас vous avez есть du temps libre? свободное время? Ну, а, я J'aime люблю lire. читать. Наверное, это мое Probablement самое que c'est ce que je любимое. préfère faire. Читать, Lire, думать, penser. что-то учиться. J'aime aussi Вот, étudier. Вот, ну, гулять, не Promener, знаю, probablement, пляжем, j'aime мне aussi. тоже нравится. Где-то путешествовать, что-то новое Voyager, искать, découvrir de nouvelles открывать для places. себя. Вот, ну, еще Et j'aime aussi рисовать beaucoup я люблю. peindre, la peinture. Рисовать. Ну, в общем, все, что Tout ce qui, касается tout ce qui творчества, concerne l'art, j'aime beaucoup. La музыка, musique, la рисование и peinture, чтение. Окей. la littérature. Я вижу, тут вы написали Vous avez écrit психология. psychologie. Да, Oui, la психология, psychologie, да, j'aime beaucoup ça. психология. Ну, психология, как бы, не знаю, как это хобби сказать или La не psychologie, хобби, je ne sais pas si больше c'est un hobby, одна mais из c'est une des специальностей, которые я spécialités сейчас que развиваю. j'étudie en ce moment. Вот, то есть я En сейчас ce moment, j'étudie la учусь, psychologie учусь тоже на comme pour devenir психолога. psychologue. Ну, эта тема, да, как бы читать и изучать эту тему. Ouais, она étudier очень- tout ce thème, c'est ce que j'aime vraiment. Да. Вы А у вас любите какое хобби? вы любите разбирать Vous aimez людей, как они découvrir la personnalité des gens à travers leur comportement. Вам это Ну, интересно? разбирать, наверное, не совсем правильно. Étudier, c'est pas le mot exact. Наблюдать? Observer plutôt. Наблюдать? Ну, я J'aime люблю aider помогать, les gens. помогать. Ah, vous voulez помогать. aider. Да, ну, то есть, когда ты Oui, quand понимаешь tu comprends la человека, personne, понимаешь, там, что tu его comprends ce беспокоит, qui l'inquiète и есть какие-то et знания, il y a des которые connaissances qui peuvent помогают l'aider разбираться, то, à comprendre. ну, это все использую для того, чтобы помогать, Ouais, да, это мне étudier нравится. pour aider les gens, c'est ça que j'aime faire. Да, Oui, je vois que vous êtes bénévole Восток. avec les adolescents et les enfants. Да, Да, и вы уже работали с Et vous avez travaillé dans les camps d'été. ну, это типа, Ouais, summer camp, les camps summer d'été camp. pour les enfants. да, большую свою часть жизни я ходила La в plus grande partie de ma церковь, vie, j'étais à история, l'église. и Je vais encore à церковь всегда l'église. проводила много всяких Et l'église мероприятий organise для des детей и événements pour подростков. les enfants, pour les То есть, adolescents. всякие образовательные Il y a проекты, des projets воспитательные, вот d'éducation эти вот детские лагеря, et и, souvent des programmes pendant l'été. ну, и та школа, в Et dans которой я l'école où j'allais, училась тоже, мы много-много j'ai всего fait beaucoup проводили, de programmes avec les enfants, ну, вот tous всех les, возможных tous les проектов. И, projets конечно, possibles. я вот всегда в Et них je участвовала. participais tout le temps avec l'église. Да, и сейчас Et скучаю за ça, этим. vraiment, ça me manque beaucoup maintenant. Да, вы любите Ah, vous проводить aimez время passer с du temps детьми. avec les enfants? Ну да, Oui, ça me да. manque. В À церковь, l'église, значит, donc ça veut dire que vous êtes une верующий femme человек, croyante, вы верите Да. в croyant en Dieu? Бога, да? Oui, je suis une femme croyante. Да, иногда Oui, il y a есть parfois des мужчины, hommes, и они des hommes croyants, верующие et мужчины, ils se они plaignent говорят, que что on n'a у pas нас assez de недостаточно femmes женщины говорят qui croient en Dieu о et qui вере, parlent de la croyance religieuse. о церковь там. Значит, это часть Donc c'est вашей une partie жизни. de votre vie. Ну да, это часть моей жизни, это такая Oui, et очень c'est une важная partie très часть. importante de ma vie, la croyance. Мгм. И как это Et comment ça se происходит? Вы manifeste? идете Vous в allez à церковь, l'église, вы vous faites des скажете, prières chaque jour. C'est comment? это как? М, Ну Oui, да, так oui, c'est тоже, comme как vous вы dites сказали, que так ça тоже se passe, oui. происходит. Mhm. Да? Да. Значит, я думаю, что это важно Donc je для suppose que вас, c'est important que ваш l'homme мужчина, soit был comme vous, такой n'est-ce же, pas? да? Ну, если бы он S'il был était такой comme же, moi, это ça было serait бы idéal, идеально, évidemment. конечно. Вот, но если бы он хотя Mais бы si au moins il peut понимал, да, comprendre ce que je fais ну, как бы нормально et к этому qu'il относился, et qu'il это тоже l'accepte, было бы ça здорово. serait déjà bien. Ну, я понимаю, что как бы не все Je могут comprends que tout le monde ne peut разделять, pas partager но просто et принимать хотя бы
Это Aimer было accepter важно. ce que je fais, c'est important, oui. Окей. Mes croyances. Окей. Вы часто Vous avez beaucoup voyagé en путешествовали Europe? в Европе? Par exemple, Например, vous êtes déjà allé en вы уже были France? во Франции? Нет, я не путешествовала. Non, je n'ai pas jamais voyagé. Нет. А, значит, Во Франции? En France, je ne suis pas allé. Норвегия, Ah, donc la Norvège, c'est le seul страна? pays où vous avez voyagé? Ну, Oui, я j'ai в été Польше en была, но Pologne. сначала Au début de la войны была guerre, в j'étais en Польше. Pologne. Польша? То есть Польша была первое место, La куда Pologne, мы c'était la première place où on est allé, там, где ensuite la были. Norvège. А, Ah, окей. d'accord. Ну, я немножко, Oui, bien конечно, sûr, ну, on peut скажем dire так, que до войны я avant не la guerre, je n'avais pas путешествовала. voyagé, Когда уже mais после après la войны, guerre, с quand je Украины suis sorti d'Ukraine, попала в Европу, то да, я je была suis allé un peu чуть-чуть en в Espagne Испании. et en Suisse. А, окей. Ну, к своим, я ездила к своим Je suis allé друзьям avec mes amis украинцам, ukrainiens. которые, ну, также выехали Et сначала quand on a войны, quitté le pays après la guerre, мы просто скучаем. et on s'ennuyait de cela. Да. Да, вот я их видела. Ну, как бы, я не знаю, это Je ne sais pas si путешествие, on peut considérer ça ну, comme да, des вот это voyages. путешествие. Oui, oui, d'accord, c'est un voyage. Окей. D'accord, très bien. Хорошо. Значит, Donc, мы on a с appris beaucoup de choses sur вами vous. сейчас узнали больше On vous connaît о mieux том, que sur votre вас, profil. через профиль. Oui, à 100%. Да. Concernant la Касается différence разница в d'âge, возрасте, je vois que vous для avez них écrit jusqu'à до 50 ans. 50 лет, да? Для Pour вас vous, donc, это- c'est un для вас critère это- important. Que la différence чтобы d'âge ne soit pas возраст trop не была grande, слишком n'est-ce большая, pas? да. Oui, c'est Ну, ça. да. Parce que Потому quand что la только différence d'âge est такого grande, возраста ça fait слишком des большая, différences de génération. это разные поколения, да? Ну, мне так комфортнее с Moi, je людьми suis plus моего confortable avec un возраста. homme de mon âge. Да. Ну, мне On просто est ближе simplement моего plus возраста. proche quand on a le même âge. Да, Oui, да, je да. comprends. Окей. Très bien, merci. Да, семья La на famille en первом première месте place, и la верность, fidélité. да. Окей. Хорошо. Вы хотите еще что-то добавить? Vous voulez rajouter Что-то quelque chose важное, d'important? о чем Une мы chose qu'on a забыли oublié de говорить, dire? или Ou alors que l'homme слушающий s'inscrive регистрирует и pour vous donner задает des вам questions? прямые Вот, вопросы, да, да? я Oui, тоже c'est ce que je думаю, pense что aussi. просто можно Qu'il задать s'inscrive et qu'il me вопросы pose des и questions directement. пообщаться. Да. Окей, D'accord, тогда donc merci спасибо beaucoup, большое, Maria. Мария. Да, вам Je тоже vous remercie спасибо aussi. большое.